Всем привет, ребята! Меня зовут, Енот Найс Бро. И смотрите, что за погода. Вот такой у меня канал. Вот посмотрите, что у нас за погода. Правда, сначала, ребята, был очень сильный ветер, жалко, я не успел заснять, но ждем этого момента. Я пока поставлю на паузу, и я к вам вернусь. Все, ребята, давайте. Смотрите, люди пофигу. Все, ребята, давайте. Я включу камеру, когда, когда, ребята, ой-ой-ой. Ребята, я включу, когда ветер сильнее поднимется. Или он уже поднимается. Ой, смотрите, фонари что-то включились. Вот, смотрите, я вам даже покажу. Офигеть, ребят, вы видите? Офигеть. Вот это ветер обычный, наверное, мне кажется, он 35 метров в секунду дует. Сейчас переводовал 27 метров в секунду. То он обычно 15 метров в секунду передает. Но он, мне кажется, еще больше. Офигеть, ребята.